Мы приветствуем вас, милые леди! Мы очень долго думали, как в этот весенний день, ну, почти весенний, поздравить вас, наши любимые, дорогие люди. Сначала мы представляли это так. Мы подумали, а может быть так. Да. Но ну, этого нам показалось мало. Как же можно угодить всем женщинам сразу? Здесь а они разные. А угодить всем сразу и нельзя. Как? Ну, ладно. Следующие психологи, мы выделим среди прекраснейших данных, присутствующих здесь, несколько групп. И каждой группе будет соответственный подход. То есть как-то так? Девушки бывают! Нет, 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 нет! Опыт, опыт Честно честника, знатока женских душ ловила со своего времени казакову всего психологического света. Господи, неужели это сам... Нет, я разговариваю, вы еще не записывали. Это был Карл Хрустов. И он, наверное, догадывался о солнечных праздниках, решил облегчить свою работу и предложил приобрести его. Хм. Думаю, они вряд ли нам подойдут. Давайте все же создадим что-то свое. Новое. Более оригинальное. Ведь наши дамы достойны только лучшего. Хм. Чтобы демонизировать всех дам, находящихся в этом зале, мы провели очень серьезное исследование. Статистику. Но ведь сегодня пятница. Это праздничный день. У кого хватит терпения перед поздравлением таких чудесных дам? У статистику, Да не могу И разделим все девушек. А, настоящие психологи. Так, начнем. Итак, дорогие дамы, поскольку на нашем факультете женская половина не только красивая, но еще и умна, то мы надеемся, что вам не составит труда определить тот весьма психологический критерий, по которому мы вас сегодня поделили. Так что, дорогие дамы, думайте, а пока мы будем думать и попробуйте себе представить те типы, которые, по которым мы вас Итак, поздравляю, первого нужно помнить, их большинство, их логика творит чудеса, поэтому нужно быть особо осторожным представительницы София Шанель. София Рота, Моника да, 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 Нет? Ну еще будет да, И сегодня поздравить нам этого да, да, нам да, да, В цей чудовий день, знаєте, дуже приємно привітати прекрасну половину людського. Особливо приємно, коли ця прекрасна половина є на нашому факультеті. І ви знаєте, я трошки перепрошую, що з бізнися. Я виїхав тільки на Стеафані недавно пошкодив Каріну. Ну, Я, да, це назад мені привітати вас з сьогодні. Ви знаєте, весна це така пора року, коли дійсно подобається працювати, працювати, і ще раз працювати. І це, знаєте, непогано, це добре для країни і для нашої з вами стабільності. Коли в Києві розквітають каштани, а жінки починають посміхатися, це дійсно дуже приємно. Тому хочеться побажати вам успіхів.

дочь за любимым в ночь по разлу бродячей души. Так. Да.